Доброе утро! В Москве зима, на улице -10. У меня уже тушится гречка с овощами и с мясом. Ну а я, как всегда, свое утро начинаю с чашки кофе. А кофе у меня сегодня такой, со снежинкой. Это видео исключительно домашнее и, как всегда, будет состоять из нескольких сюжетов. Сейчас я показываю новогоднюю корзину, которая стоит на кухне. А дальше я буду наряжать елку и украшать камин к Новому году.
Мне пришла большая посылка из Латвии, из города Резекне от моей подписчицы Ирены Власовой. Большое спасибо. Сейчас я все достану и посмотрим, что там. Я еще не смотрела. Самой безумно интересно. Ну, во-первых, целая гора сладостей. Попробовала печенье. Не знаю, что за печенье, но, честно говоря, давно забытый вкус имбиря и корицы. Оно такое, как сахарное. Я даже не помню, какое-то было у нас похожее печенье. Но очень вкусное. Конфеты еще не пробовала. Все впереди. Открою на Новый год. Конверт с посланием. Я прочитала письмо. Ирена, большое спасибо за такие теплые слова. Теперь открываю следующий мешочек. Что здесь? Ох, это похоже какие-то бусы, украшалочки. Чайная пара. А может быть кофейная. Ну просто прелесть. И это еще не все. На очереди следующий пакет. Буду доставать все поочередно. Блокнот. Совершенно чудный. Так, дальше. Новогодние шары. Маленькие серебристые. Такие тоже нужны. Ох, боже мой, а это... Смотрите, сова. Она из соломы. Наверное, это местного производства. Из веток. Ну что ж, ныряю снова в волшебный мешочек. Чай. В такой чудной упаковке. Как же много всего. Так, а это что такое? Ой, так, минутку прервусь, пойду возьму ножницы. А в пакете оказался такой славный символ года. Это, по-моему, местного латвийского производства. Ирена, если я не права, вы меня поправите в комментариях. И опять я ныряю в этот мешочек. Так, это что такое? А, это, наверное, какие-то бархатные шарики для поделок. Красные, яркие такие. Очень даже симпатичные. Бусы. Колокольчики нескольких видов. Красные, синие и серебристые. Кстати, очень нужная вещь для елочных игрушек, чтобы их подвешивать. Шнурочки я такие тоже покупаю. Ягоды. Так. И еще целый конверт с фотографиями. Я так понимаю, это самодельный венок из коллекции чайников. Красивые. И еще одна фотография тоже с коллекции чайников. Ну, а вот это все. Такая пачка. Дачные фотографии. Сейчас разложу их на столе и буду показывать. Ирена, как и я, большой любитель дачи. И сейчас, конечно же, я покажу некоторые из ее фотографий. Вот это вот местечко. Ну, просто красота. Это, я так понимаю, небольшой водоем, и там сидят две лягушки, а это бассейн. Так, ну что ж, смена экспозиции. Конечно, из этих фотографий видно, что участок красивый, ухоженный и очень-очень любимый.
меняю экспозицию. Цветочная тема. Лилейники. Каждый хорош по-своему. Я их тоже обожаю. И сейчас покажу еще некоторые из цветов. Такой. Ух ты. Вот этот вообще необычный. Просто. Это что-то. Оранжевый. Так, а вот еще два вида. И вот такая красота. Я смотрю, тоже хост много. Ирена, огромное спасибо за то, что среди зимы и морозов вы нам вернули лето. И вообще огромное спасибо за посылку. И самое главное, за то теплое послание, что вы мне написали. Мне безумно приятно было его читать. Огромное спасибо. А на этой столь приятной ноте я заканчиваю свой домашний влог. Желаю вам всего доброго и до встречи!